приветики, ребяточки! Вы на канале Тока Сникерс. И сегодня мы будем с вами обустраивать этот домик. Я решила, что моя семья отправится в Турцию. Они полетят в Турцию на самолете. Потом еще будут ехать несколько дней на поезде. И приедут вот в такой отельчик. Я половину уже без вас, извините, ребяточки, обустроила. Вот так у меня получилось потихоньку. Но так я решила, что я хочу вам показать. Обязательно ставьте пальчик вверх, потому что и вам будет приятно, и мне понравится. А сейчас мы начнем наш разговор. Сегодня я хочу с вами поговорить о том, как я обустраивала этот домик. Я, если честно, думала, что у меня ничего не получится. Но оказывается, просто надо было подумать, чтобы у меня получилось. Я думала вообще, что это для меня будет тяжело. Как сказать, это нелегко. Но потом я сосредоточилась и начала все делать. Сейчас вы видите, как я это все делаю. Потому что я половину уже без вас делаю. Так как мне надо было это быстро. Сейчас придет ко мне репетитор по английскому, так как я решила заниматься английским. Не знаю почему, но вот так вот решила заняться английским. И думаю вам рассказать. Я сейчас вам рассказываю. И я хочу вам сказать одну новость. Что кто на меня подпишется до 1 июня, то тогда я всегда до 31, можно сказать, или до 1 июня буду на вас подписываться. Обязательно быстрее ставьте пальчик вверх, а то пропустите. Это всего лишь идет недолго, а скоро уже закончится это все. Так что давайте быстрее, поддерживайте меня, ставьте пальчик вверх, и тогда я стану больше таких интересных видео снимать. Кстати, напишите в комментариях, какие вам нравятся видео, чтобы я снимала. Если хотите про обустройство, то обязательно ставьте лайки. Хотите, чтобы я снимала там про семью, как они приезжают куда-то или это, то тогда пишите в комментарии. А если хотите то и другое, то тогда сделаем 2 действия сразу с вами. Давайте, поддержите меня. А то я для вас стараюсь, и вы должны постараться немного уделить внимание. Я вас просто попросила. Если что, не хотите, я вас не заставляю, просто попросила. Просто хочу вам сказать такую новость. Если что. У меня обустройство пока выходит так вот. Я не знаю, но пока что так. Я думаю, что я хочу делать в каких-то красивых тонах, чтобы мне было очень красиво. Вот так вот. Кухня готова. Я достроила кухню. Кухня вот так выглядит. Потом я добавлю недостающую вещь, как холодильник там или что-то другое. Здесь я решила обустроить комнату детей. Комната детей будет выглядеть так. Здесь будут жить старшие девочки. Их у меня 2. Так что они будут спать вдвоем. На 2 кроватях у них будет. То есть здесь будет половина старшего брата и самый младший. Поменьше. Вот для такой кровати у нас такие дети. Сейчас я обустрою у старших сестер и вернусь к вам. Давайте. У сестер же комнатка готова. А сейчас мы переходим вот сюда. Здесь я им положила, как это сказать, от отеля подарочки. Да-да-да. И сейчас я хочу вам показать, как сказать, что у меня здесь будет еще. Я вас обожаю, ребяточки. А знаете, как мою семью зовут? Сейчас я вам расскажу. 1. Меня зовут Лими. Я мама. Да, я мама Лими. Дальше папу. Папу зовут Максим. Старшего брата его зовут как вам сказать?
как Саша. Младшую сестру зовут София. Самую младшую зовут Николь. Да. А две сестры это у нас Майя и Лия. Вот мы познакомились с нашей семьей. Давайте дальше начнем наше обустройство. Здесь я хочу обустроить. Вот здесь вот будет младшая сестра. То есть София. Давайте я обустрою. Я уже устроила у малышки комнату, так как вы знаете, что в Сочи есть такой красивый закат. И здесь есть. Я очень рада, так как я обожаю закаты. И здесь нам добавили красивый закат. Сейчас я пытаюсь как-то обустроить красиво, потому что мне нравится что-то такое красивое. Сейчас я придумала с собачьими шторами. А что, нормально же вроде? Как бы. Я все обустроила в таком красивеньком стиле. Такой, как можно сказать, темный. Обожаю темный стиль. Вот мой как раз любимый цвет это черный и белый. Я что-то в таких тонах люблю обустраивать. Вот так вот. Это обустройство идет недолго. Так что не бойтесь, ребяточки. Можете смотреть его, хоть пересматривать. Надеюсь, вам оно понравится и понадобится. Если хотите мои идеи взять, обязательно берите. Я вам разрешаю. Только обязательно оставляйте комментарии, что вы взяли мою идею, чтобы я знала, кто берет идею, а кто не берет. Чтобы понять, сколько людей, например, там хочет взять моих идей. Я разрешаю, не бойтесь, ребята. Я не буду ругаться, я и так не ругаюсь никогда на вас, потому что я вас обожаю, вы мои сердечки прямо. Так что разрешаю брать, только спросить в комментариях, что там, написать, что я там возьму, например, вот эту идею или какой-то комнаты. Просто разрешаю, мне без разницы, берите, но только оставьте об этом комментарий. Потому что я хочу знать, сколько людей хочет взять мой, например, мою идею. Вот так вот. Сейчас я обустраиваю старшего брата комнатку, так как ему зачем такая прям большая, огроменная, ведь он обожает такие же темненькие тона. Так что ему не надо. Сейчас я немного обустрою и вернусь. Будем обустраивать ванную. Я уже обустроила у старшего брата комнату, но я чего-то хочу добавить. Я хочу коврик, например. Вот так все, я обустроила. Теперь идем в ванну. Здесь ванна у меня будет такая, не такая простенькая, но будет все-таки ж. Обожаю обустраивать какие-то такие интересные ванны, типа. Здесь будет начинаться ванна, как сказать, типа. Как сказать вам, то, что здесь будет и душ, сразу можно включить душ и такой красивый. Сейчас я обустрою и покажу вам. Берите обязательно с заметочкой у меня идейки, ведь я буду рада. Ребяточки, вот так вот у меня получилась ванная. Да, я вот так ее решила обустроить. Сейчас я хочу добавить сюда что-то еще. Я надеюсь, у меня место не закончится, потому что один раз у меня оно просто закончилось. Все. Я просто хочу что-то добавить, оно закончилось. Я думаю, ну все. Что-то делать придется. Вот так вот. Так что я сейчас сразу очень осторожно обустраиваю, чтобы быстро так не закончилось место, потому что если закончится, то будет ужасно. Как мне достроить? Я что, потом буду что ли удалять дом, перестраивать? Не-не-не, ребяточки. Я же не сумасшедшая, чтобы это делать. Так что никогда не удаляйте домик. Есть какой-то выход, чтобы что-то убрать. Но я пока ничего не убираю, потому что мне пока ничего не надо. Так как у меня пока место
еще достаточно. Хватает. Кстати, я хочу вам сказать, когда будут летние каникулы, начнутся, можно сказать, 27-го уже, все, мы не пойдем в школу, там, в институты. Я сниму как раз этот ролик про то, как они поедут в Сочи. Потому что только тогда. Потому что сейчас я учусь, мне некогда. Я не могу это сделать когда-то, вот, там, например, завтра или когда-то еще. Потому что я учусь, ребяточки, так что не расстраивайтесь. Подписывайтесь на мой канал, так как вы можете у меня увидеть еще другие видео, которые с лицом уже. Да, я снимаю с лицом некоторые видео. Вы можете их увидеть. Комментарии не закрытые, все писать вам можно. Не бойтесь. Ребяточки, не бойтесь. Все зависит в ваших руках. Да-да, вот так. Я решила обустроить вот так вот свой домик, как типа домика, только это отель. Давайте же сейчас мы обустроим последнюю комнату, самое решающее. Давайте, 1, 2, 3. И вот комната родительская готова. Кому понравилось, ставьте лайки за мое обустройство. Я старалась. Если строила я его без вас, потому что я сейчас озвучивала, я строила его примерно 3 часа. Вот так вот. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и ждите новые крутые серии. А с вами была я, Тока Сникерс, и всем пока-пока!